오늘 말씀드릴 말씀의 제목은 복의 근원이 되리라 하시는 말씀입니다. Сегодняшняя тема богослужения «Будете источником благословения». 우리가 이 세상을 살아갈 때에 여러 가지 일을 합니다. Мы живем в этом мире, различные дела совершаем. 가정 생활을 합니다. Мы ведем семейную жизнь, 직장 생활을 하지요. мы ходим на работы, 삶의 현장에서 많은 이제 장사도 하고 사업도 합니다. на местах жизни мы, на местах действия жизни мы занимаемся бизнесом и трудимся. 우리가 사는 인생이 한 번 사는 인생이지요. И наша жизнь это та жизнь, которую мы живем один раз. 두 번 살지 않습니다. Мы не живем два раза. 한 번 사는 인생을 일생이라고 말합니다. И вот жизнь, которую один раз живем, это называется вся жизнь наша. 여러분 한 번 사는 인생인데 우리 인생을 장난삼아 삼으면 안 되지요. И так как мы жизнь эту живем один раз, мы не должны жить как бы балуясь этой жизнью. 여러분 결혼도 장난삼아 하면 안 되지요. И значит браком сочетаться нельзя в шутку. 우리가 어떤 사업을 할 때도 장난삼아 하면 안 됩니다. И когда мы занимаемся бизнесом, тоже нельзя заниматься просто так вот поверхностно. 하물며 교회 생활, 신앙 생활을 아무렇게나 하면 안 됩니다. Тем более верующая жизнь в церкви мы не должны вести так, как придется. 어떤 사람은 심심하니까 한번 교회 가보자 하는 사람이 있습니다. Есть люди, которые из-за скуки, скучно, потом пойду в церковь схожу. 장난삼아 교회 다니는 사람이 있어요. Есть люди, которые из-за этого, вот как балуются, ходят в церковь. 제가 이제 어렸을 때 교회 갈 때는요 심심해서 갔습니다. Я раньше, когда был маленьким, ходил в церковь из-за скуки, со скуки. 놀러 갔어요. Ну просто погулять пошел. 여자 만나러 갔습니다. Ну пошел, чтобы с девочками встретиться. 그래서 여기는 모르겠습니다만은 우리 한국은 옛날 교회를 예배당이라 그랬습니다. Я не знаю, как здесь. Раньше у нас в Корее называется церковь, это значит, ну, храмом. 연회당. Ну, храмом. храмом для свиданий. Домом для свиданий. 그 이제 교회 가서 이제 연회한다고 그래서 연회당이라 그랬어요. То есть в церковь пойдешь, если там можно, значит, встретиться, и, значит, на свидание пойти, поэтому дом свиданий. 그러니까 이제 여자 남자 막 만나잖아요. Но там встречаются же мужчины и женщины. 재밌게 막 놀지 않습니까? Ну и интересно же. 그래서 이게 이제 다니다가 재밌으면 계속 다니고 재미없으면 다니다가 안 다닙니다. И вот так вот походил, если интересно, дальше ходит, не интересно, потом перестает ходить. 이런 식으로 많은 아이들이 이제 교회를 가지요. И вот таким образом многие молодые люди ходят в церковь. 특히 이제 성탄절만 되면 이제 교회에서 막 연극도 합니다. И если, значит, Рождество наступает, то там какие-то сценки, представления совершают. 춤도 춥니다. И танцуют в церкви. 막 과자도 줍니다. И печенье дают. 옛날 우리 어려웠을 때는 이제 교회 가면요 막 맛있는 과자를 주니까 예 과자 먹기 위해서 교회를 갔습니다. Раньше вот, когда мы ходили маленькие еще в церковь, значит, в церковь придешь, там всегда вкусненько что-то давали, поэтому мы ходили ради этого в церковь. 근데 요즘은 먹을 게 너무너무 많으니까 이제 교회 갈 필요가 없죠. А сейчас уже очень много еды, поэтому нет необходимости ходить в церковь. 여러분 이 세상에 재미있는 게 너무너무 많으니까 교회 갈 필요가 없습니다. В этом мире столько много интересного, и поэтому нет необходимости ходить в церковь. 재미 삼아 갔기 때문에. Ну просто почему? Потому что ради интереса просто пошли. 그래서 사람 만나러 갔기 때문에. Потому что пошли встретиться с людьми. 여러분 이런 식으로 교회를 다니면 안 된다 그 말입니다. То есть мы не должны вот таким образом ходить в церковь. 여러분 신앙생활은 해도 되고 안 해도 되는 게 아니에요. Верующий это не то, что мы можем вести верующую жизнь или можем не вести. 여러분 예수는 믿어도 되고 안 믿어도 되는 게 아닙니다. Мы не должны так, можем верить в Иисуса или не можем не верить в Иисуса. 하나님이 우리에게 예수 그리스도를 보내셨습니다. Бог послал нам Иисуса Христа. 이제 믿으면 구원받습니다. Если мы поверим, мы получаем спасение. 믿으면 하나님의 자녀가 됩니다. Если мы поверим, становимся чадами Божьими. 그럼 믿지 않은 사람에게는 정죄가 따라요. А к тому, кто не верует, следует осуждение. 여러분 예수 안 믿으면 반드시 심판이 따릅니다. Если человек не верит в Иисуса, обязательно следует суд. 여러분 예수 안 믿으면 죄 문제 해결 안 됩니다. Если человек не поверит в Иисуса, не разрешится проблема грехов. 여러분 예수 믿지 않으면 운명 저주 팔자에서 빠져나올 수가 없습니다. Если человек не поверит в Иисуса, он не может выйти из-под проклятия, из-под рока и судьбы. 여러분 예수 안 믿으면 그 소속이 마귀이기 때문에 마귀의 동료로 타면 살 수밖에 없어요. Если человек не верит в Иисуса, так как он принадлежит дьяволу, он является рабом дьявола. 여러분 마귀에게 잡힌 인생, 그 인생을 운명이라고 말해요. И вот жизнь, которая находится под властью сатаны, это называется судьбою. 여러분 마귀에게 잡혔으니까 마귀에게 딱 잡혀서 이제 마귀를 추종하면서 살아가는 И 겁니다. так как человек уловлен сатаной, и поэтому он, удовлетворяя сатану, живет в этом мире. 그 이제 마귀에게 막 눌리는 거예요. И поэтому он находится в угнетении у дьявола.
정신 문제가 오는 겁니다. Психические угнетения он 막 испытывает. 울주노 시달리는 거예요. Приходит такое, депрессия приходит. 이제 마약에 빠집니다. Впадает в наркоманию. 음란에 빠집니다. Впадает, значит, в прелюбодеяние. 도박에 빠집니다. В азартные игры. 어느 날 육신의 문제가 옵니다. Иногда, однажды приходит плоская проблема. 심각한 육신의 질병이 와요. Серьезные болезни приходят. 이제 모든 삶에 실패가 옵니다. И во всей жизни приходит поражение. 이제 어느 날 들이닥치는 것이 죽음입니다. И в какой-то день приходит смерть. 한 번 주는 것은 정한 것이라 그랬습니다. Сказано, что всем человекам положено однажды умереть. 여러분 죽음으로 끝나는 게 아니고 죽음 이후에 반드시 심판이 따릅니다. Но смертью не заканчивается. После смерти обязательно человека ожидает суд. 여러분 심판 이후에 가는 것이 지옥이에요. И после суда человек куда идет? Он в ад попадает. 여러분 그 지옥의 고통은요 영원한 고통입니다. А страдание, которое ожидает в аду человека, это вечные страдания. 여러분 일시적인 고통이 아니고 영원한 고통이에요. Это не кратковременное страдание, это вечные страдания. 그 지옥에는 일반 은총도 없습니다. И там вообще нету вообще источников каких-то. 여러분 우리가 이 땅에 사는 동안에는 물이도 시큰 마시잖아요. Вот пока вы живете на земле, вы можете сколько угодно пить воды. 여러분 이 땅에 사는 동안에는 그저 악한 사람이나 선한 사람이나 똑같이 하나님의 해를 비추십니다. Ведь на злых и на добрых Бог светит своим светом. 똑같이 공기를 마셔요. И точно так же все дышат воздухом. 그게 일반 은총이라고 말합니다. Это называется обычной благодатью. 그러나 지옥에는 일반 은총도 없습니다. Но вот в аду вот этой обычной благодати нет. 여러분 물 한 방울의 은총도 없는 것이 지옥이에요. Там ад это то место, что нет там даже вот глотка воды. 여러분 왜 지옥 갑니까? Почему люди попадают в ад? 여러분 하나님이 인간을 위해서 지옥을 만들었습니까? Что Бог ради людей сотворил ад? 여러분 하나님이 인간을 위해서 그런 지옥을 만든 게 아닙니다. Бог сотворил ад не для людей. 여러분 마귀의 종로로 타고 살다가 결국에는 마귀 따라서 지옥 가는 거예요. Люди живут, являются рабами сатаны, и в конце концов вместе с сатаной попадают туда. 여러분 예수 믿지 않으면 마귀의 손에서 빠져나올 수가 없는 겁니다. Но если мы не поверим в Иисуса, мы не можем выйти из-под власти сатаны. 여러분 왜 인간이 하나님의 형상대로 지음받은 인간이 그토록 악합니까? Но почему же человек сотворен по образу и подобию Божьему, почему он настолько зол? 왜 인간이 그토록 잔인합니까? Почему он такой мелочный? 여러분 호랭이가 무섭습니까? Может быть, вы боитесь вот 사자가 무섭습니까? может быть, вы боитесь 여러분 львов. 사자 호랭이가 무서운 게 아닙니다. На самом деле львы и тигры не такие страшные. 여러분 제일 무서운 존재가 인간이에요. Вы знаете, что самое страшное на этой земле является человек. 왜 인간이 이토록 잔인해졌어요? Почему человек стал таким вот? 왜 인간이 그토록 잔인하게 사람을 죽입니까? Почему он вот таким образом, значит, с безразличием убивает людей? 왜 인간이 그토록 무섭게 사람을 미워합니까? Почему люди ненавидят других людей? 우리 한국에는요 이런 일이 있었습니다. Вот в Корее был такой случай. 이제 자식이 부모를 살해했어요. Значит, сын, он убил своих родителей. 그 아들이 미국으로 유학을 갔습니다. Он поехал вообще-то в Америку учиться. 라스베가스에 가가지고 도박을 했어요. И поехал в Лас-Вегас, и там играл в азартные игры. 많은 돈을 잃었습니다. Много денег проиграл. 아버지에게 돈을 붙이라고 했습니다. И он попросил отца, чтобы он выслал деньги. 안 붙였습니다. Отец не выслал. 도박하는 아들에게 돈을 줄 수 없다고 했습니다. Он сказал, я не могу дать деньги сыну, который занимается азартными играми. 아들이 이제 한국으로 왔어요. Сын вернулся в Южную Корею. 돈을 달라고 요구했습니다. Он, значит, попросил у отца деньги. 줄 수 없다고 했습니다. Отец сказал, я не могу дать тебе. 안 준다고 그랬어요. Он сказал, не дам. 그 아들의 마음속에 원한이 싹트기 시작했습니다. И у него стало недовольство рождаться у этого сына. 아버지를 죽여야 되겠다. Он решил убить отца. 아버지를 죽여야 아버지가 가지고 있는 모든 재산을 내가 차지할 수 있다. Он так подумал, что если я убью своего отца, я тогда могу всем имуществом завладеть. 밤이 되었습니다. Наступила ночь. 옷을 다 벗었습니다. Он просто весь разделся. 아버지 어머니가 자고 있는 그 침실로 침투했습니다. И он просто взял и убил своих родителей. 이제 부모를 칼로 살해를 했어요. Убил, в общем, своих родителей. 그리고는 불을 질렀습니다. И он поджег. 이제 결국에는 그 범인의 아들로 드러났어요. В итоге, значит, его поймали. 아들이 부모를 살해했다고 하는 것이 이제 경찰 조사에 의해서 밝혀졌습니다. В общем, когда следствие, значит, провели, то значит, нашли, что это сын так сделал. 감옥에 갇히게 됐습니다. И посадили в тюрьму ему. 잘못했느냐고 그랬습니다. Он сказал, что неправильно поступил. 난 잘못하지 않았다. А то есть его спросили, ты неправильно поступил? Он говорит, нет, я ничего неправильно не сделал. 뉘우치질 않았어요. Он даже не каялся. 여러분 어떤 변호사가 그 사람을 도우려고 가서
이제 상담을 했습니다. И вот адвокат, он хотел помочь ему, и он просто с ним вел собеседование. 뉘우침이 없었어요. Но у него не было чувства сознания вины. 자기가 잘못했다고 하는 것을 깨닫지를 못했어요. Он не понял, что он неправильно поступил даже. 여러분, 누가 그 사람을 그토록 잔인하게 만들었습니까? Но кто же вот этого человека сделал вот таким? 여러분, 누구의 장난이라고 생각하십니까? Как вы думаете, чье это баловство? 여러분, 그 집안은요, 예수 믿는 집안입니다. Это на самом деле верующая в Иисуса семья 그 была. 아버지는 안수집사고 어머니는 권사입니다. Отец был руководителем диаконом, а мама была пресвитером. 교회 다니는 교인이라니까. То есть это были люди, которые ходят в церковь, 여러분, верующие. 교회 다니면 뭐합니까? Так зачем так ходить в церковь? 여러분, 열심히 교회 가서 예배 드리면 뭐합니까? Что толку, если я просто устенно буду ходить в церковь преподносить богослужение? 여러분, 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 모르는 거예요. Потом это люди, которые не знали проблем человеческой жизни и не знали пути разрешения этой проблемы. 여러분의 인생의 문제는 인간이 하나님 떠난 것이고 죄 가운데 빠진 것이고 인간이 이 악한 사단에게 잡힌 겁니다. В чем проблема человеческой жизни? То, что человек ушел от Бога, попал в грех, и теперь он находится под властью сатаны. 여러분, 인간은 절대로 이 창세기 3장에서 그 스스로 빠져나오지를 못합니다. И человек никаким образом самостоятельно не может выйти из этих проблем. 내가 왕이라도 못 빠져나옵니다. Пусть я буду царем, все равно не могу я выйти оттуда. 세계 최고하는 재벌이라도 거기서 빠져나오지를 Пусть я 못합니다. даже самый богатый человек в этом мире, и все равно я не могу выйти из этого. 내가 비록 영웅이라도 거기서 못 И 빠져나옵니다. пусть я герой какой-то, и все равно я не могу выйти из этого. 내가 석가라도 못 빠져나옵니다. И пусть я даже буду Буддой самим, и все равно я не могу выйти из этого. 내가 아무리 선한 사람이라 할지라도 빠져나올 수 없어요. Какой бы я добрый человек не был, я тоже не могу выйти из этого состояния. 여러분, 거기에서 빠져나오는 길이 바로 예수 믿는 길입니다. Путь выхода из этого – это вера в Иисуса. 그래서 예수 믿는 겁니다. Поэтому мы верим в Иисуса. 그래서 우리는 복음 전하는 거예요. Поэтому мы проповедуем благую весть. 그래서 우리는 교회 나온 거예요. Поэтому мы ходим в церковь. 여러분, 왜 오늘 여기에 나오셨습니까? Зачем вы сегодня сюда вышли? 심심해서 나왔습니까? Со скуки, может быть, вышли? 그냥 허전해서 나왔습니까? Или просто из-за того, что скучно было? 시간 때우려고 나왔습니까? Или, может быть, для того, чтобы время провести? 여러분, 생각을 바꾸시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы поменяли свои мысли. 우리 인간은 하나님을 알아야 살 수 있습니다. Человек может жить только тогда, когда знает Бога. 우리 인간은 하나님을 경배해야 됩니다. Человек должен поклоняться Богу. 그분의 은혜를 힘입어야 됩니다. И он должен обязательно обрести благодатью силу от Него. 이제 그분의 사랑을 힘입어야만 살 수 있는 존재가 인간이에요. Человек такое существо, что он может жить только тогда, когда он получает любовь Божью. 그러므로 여러분, 예수 믿는 이 신앙생활을 생명 걸고 하시기 바랍니다. Тогда я желаю, чтобы вы вот эта верующая жизнь, которая вот приносит вот это, чтобы вы, полагая жизнь, вели верующую жизнь. 여러분, 예수 믿는 이 일은요, 생명 걸 가치가 있습니다. И вот вера в Иисуса, это настолько ценна, что есть смысл полагать жизнь за это. 여러분, 영원히 사는 길이 예수 믿는 길이에요. И вера в Иисуса, это путь вечной жизни. 여러분과 여러분 가정과 가문이 살 수 있는 길이 예수 믿는 길이에요. Путь жизни для вас, для вашей семьи и для вашего рода, это вера в Иисуса. 여러분이 이 땅이 잘 살아올 수 있는 길이 예수 믿는 길이에요. И путь для того, чтобы хорошо жить на этой земле, это вера в Иисуса. 모든 흑암과 저주의 세력을 꺾는 길이 예수 믿는 길이라고 말해요. Путь сокрушения всех сил, тьмы мрака, всех проклятий, это вера в Иисуса. 우리가 이 세상 모든 일을 할 때에 그 생명 걸고 하듯이 예수 믿는 이 일을 생명 걸고 하시기 바랍니다. Ведь мы много дел на этой земле делаем, полагая жизнь. Вот, а верить в Иисуса, надо действительно полагая жизнь. 저는 한국에서 많은 교인들을 봅니다. Я в Южной Корее вижу многих так называемых верующих. 돈 버는 일에는요, 눈이 벌겁니다. У них просто глаза горят, когда вопрос идет о зарабатывании денег. 근데 예수 믿는 건요, 그리 흐리멍텅하게 예수 А 믿어요. верить в Иисуса так вот поверхностно. 그러니까 축복을 못 받는 거예요. Поэтому не могут получить благословение. 그러니까 은혜를 못 받는 거예요. Поэтому не могут получить благодати. 여러분, 우리가 예수 믿는 일을 세상에서 돈 버는 일 같이 하면요, 성공 못할 사람이 없습니다. Если вы будете действительно вот верить в Иисуса так, как вы вот зарабатываете деньги, то нет такого человека, который не был бы успешен. 여러분, 예수 믿는 일을 여러분의 삶에 있어서 최우선으로 삼고 여기에 생을 걸면요, 반드시 승리합니다. Если вы веру в Иисуса поставите на первое место и вот ради этого будете полагать жизнь, то обязательно будете успешным в вашей жизни. 오늘 우리가 예배하는 이 시간에 하나님이 우리에게 은혜 주실 줄 믿고 하나님 앞에 예배하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня вы могли преподносить это богослужение, веря в то, что Бог сейчас изольет благодать на каждое сердце. 오늘 여러분이 여기에 나온 것은 그냥 나온 게 아닙니다. То, что вы сегодня вышли сюда, не просто так вы вышли. 하나님이 여러분을 부르셨어요. Бог вас призвал.
하나님이 여러분을 부르셨기 때문에 오늘 여기에 나오셨습니다. Так как Бог вас призвал, вы сегодня вышли сюда. 여러분 하나님이 아브라함을 갈대 우리에서 불러내셨습니다. Бог призвал Авраама из Ура Халдейского. 여러분 아브라함이 그 스스로가 하나님 나를 불러주세요 그런 게 아닙니다. Авраам, он не просил Бога, чтобы Господь его призвал. 아브라함 아무것도 몰랐습니다. Авраам ничего не знал. 근데 하나님은 많은 사람 가운데 아브라함이라고 하는 사람을 딱 찍은 겁니다. Но Бог среди многих людей просто взял и избрал Авраама. 아브라함을 선택하신 거예요. Он избрал его, Авраама. 여러분도 마찬가지입니다. Точно так же и вы. 여러분이 먼저 하나님을 택한 게 아닙니다. Не вы выбрали сначала Бога. 여러분 요한복음 14장에도 너희가 나를 택한 것이 아니라 그랬습니다. От Иоанна в 14 главе говорится там то, что 내가 вы меня избрали. 너희를 택하여 세웠다. Но я вас избрал. 내가 너희를 불렀다. Я вас призвал. 하나님이 아브라함을 택하셨습니다. Бог избрал Авраама. 아브라함을 불러내셨습니다. Бог призвал Авраама. 왜 하나님이 아브라함을 택하시고 불러내셨습니까? Для чего Бог избрал его и призвал его? 왜 하나님이 여러분을 택하시고 부르셨어요? Для чего же Бог избрал вас и призвал? 이유가 뭡니까? В чем причина? 일시키려고 하셨습니까? Что, просто так, что ли? 아닙니다. Для того, чтобы вы работали? Нет. 하나님은 우리의 도움을 필요하지 않습니다. Бог не нуждается в нашей помощи. 전능하신 하나님은 인간의 도움을 털끝만큼도 필요하지 않습니다. Всемогущий Бог, Он не нуждается нисколько, даже мизинца нашей помощи. 우리는 하나님을 위해서 아무것도 할 일이 없어요. Мы ничего не можем сделать для Бога. 우리 인간이 한 것은요, 이 땅에서 마귀 따라 마귀 종로로 타면 산 것밖에 없어요. Мы что делали, пока жили на этой земле? Мы просто следовали за дьяволом и делали дьявольские дела. 여러분 지금까지 이 세상을 살아오면서 한 일이 뭐예요? Что вы до сих пор вот жили в этом мире и что вы сделали? 우리가 지금까지 살아온 그 발걸음이 그저 죄지는 발걸음이었잖아요. Вот каждый наш шаг это был шагом, который совершал грехи. 그런데 우리 인간이 하나님을 위해서 할 게 뭐가 있어요? Но что же мы для Бога можем сделать? 여러분 하나님이 아브라함을 갈대아 우르에서 불러내신 것은 복 주시려고. Бог призвал и Авраама из Ура Халдейского для того, чтобы благословить его. 여러분을 불러내신 이유는 여러분에게 복 주시려고. И причина того, что Он вас призвал, для того, чтобы благословить вас. 하나님은 어떤 분이시냐? Какой Он Бог? 하나님은 우리에게 복 주시는 하나님. Бог это тот Бог, который дает нам благословение. 하나님은 우리에게 복을 주시기 위해서 간절하게 이제 기다리고 계신 분이 하나님이십니다. Бог это тот, который искренним образом ожидает нас, чтобы мы дать нам благословение. 그리고 아브라함을 부르실 때 그냥 아브로키나 부른 게 아닙니다. И Он призвал Авраама не просто так. 여러분 아브라함을 위해서 모든 것을 완벽하게 준비하셨어요. Он все совершенно может приготовил ради Авраама. 여러분 아브라함의 미래를 완벽하게 다 준비하셨어요. Он приготовил будущее Авраама все. 여러분 아브라함 일생을 향한 하나님의 시간표가 있습니다. В жизни Авраама есть Божье расписание. 여러분을 부르실 때 하나님은 아무렇게나 부르신 것이 아니고 여러분의 미래를 완벽하게 다 И 준비하셨어요. Он призвал Авраама не просто так, Он просто все приготовил в его жизни. 여러분 이스라엘 민족을 애굽에서 건지시면서 하나님은 아무렇게나 부르신 게 아닙니다. Он призвал израильский народ из Египта, Он не просто так призвал. 여러분 가나안 땅을 준비하시고 이스라엘 민족을 애굽에서 건져내신 겁니다. Бог приготовил ханаанскую землю, и потом призвал, вызволил израильский народ из египетского рабства. 하나님은 갈대아 우르에서 아브라함을 불러내실 때 그냥 불러내신 게 아닙니다. Бог призвал Авраама из Ура Халдейского не просто так. 가나안 땅을 준비하셨어요. Он подготовил ханаанскую землю. 여러분 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅. Он приготовил землю, в которой текут молоко и мед. 하나님이 가나안 땅을 다 준비시키고 아브라함을 부르셨다니까. Бог, приготовив всю ханаанскую землю, призвал Авраама. 여러분 하나님의 계획은요 완벽한 계획입니다. Я желаю, чтобы вы знали, что Божий план совершенный план. 여러분 하나님이 가나안을 준비하셨다고 하는 얘기가 무슨 말입니까? Что значит, что Бог приготовил ханаанскую землю? 구원 계획을 말하는 거예요. Это говорится о плане спасения. 여러분 예수 그리스도를 이 땅에 보내셔서 이제 그리스도를 통해서 우리의 근본 모든 문제를 해결하실 것이라고 하는 그런 계획이에요. Это Божий план, чтобы вот через Иисуса Христа, значит, дать нам спасение и разрешить все наши проблемы человеческой жизни. 그러면 지역적으로 가나안 땅이 어떤 땅입니까? Тогда какая же это ханаанская земля? 여러분 팔레스타인 땅 아닙니까? Это Палестина нынешняя. 아무 쓸모없는 돌 땅 아닙니까? Это такая каменистая земля, которая нет никуда не годна. 그 땅의 의미가 뭐예요? А в чем смысл этой земли? 여러분 그 땅에 예수 그리스도가 오신다는 겁니다. Вот эта земля, в которую должен прийти Иисус Христос. 여러분 예수 그리스도가 오셔야 할 이유
Причина, почему должен прийти Иисус Христос. 여러분 예수 그리스도가 이 땅에 오셔서 근본 창세기 3장 문제를 해결할 것이라는 거예요. То есть смысл его прихода в том, что придет Иисус Христос и решит проблему бытия 3 главы. Основные 여러분 проблемы. 아브라함을 갈대아 우리에서 불러내실 때에 하나님은요 가나안을 준비하시고 아브라함을 부르신 거예요. Бог прежде чем призвать Авраама, Он подготовил хананскую землю, потом призвал Авраама. 여러분 예수 그리스도를 완벽하게 준비하시고 아브라함을 보내신 것입니다. То есть Он совершенным образом приготовил Иисуса Христа и значит, призвал Авраама. 여러분 예수 그리스도를 통해서 하나님이 우리에게 주신 축복이 뭡니까? В чем же, какие же благословения, которые Бог нам дает через Иисуса Христа? 여러분 메시아 그리스도를 통해서 아브라함이 주신 축복이 뭡니까? Какие же благословения, которые Бог дал Аврааму через Мессию Христа? 그건 임마누엘입니다. Это Эммануил. 이 임마누엘이 뭡니까? Что такое Эммануил? 하나님이 함께 하시는 것입니다. Это Бог, когда вместе с нами пребывает. 하나님이 아브라함과 함께 하시는 것입니다. Когда Бог пребывал вместе с Авраамом, 하나님께서 여러분과 함께 하시는 Бог 것입니다. сейчас пребывает вместе с вами. 여러분 임마누엘의 축복은요 완전한 축복이요 영원한 축복입니다. Благословение Эммануила – это совершенно благословение, это вечное благословение. 여러분 왜 인간이 임마누엘의 축복을 회복해야 됩니까? Почему человеку нужно восстановить благословение Эммануила? 여러분 본래 인간은요 하나님과 함께하는 인간이었습니다. Изначально человек, потому что был вместе с Богом. 하나님의 형상대로 지음받은 영적인 존재입니다. Он является духовным существом, который создан по образу и подобию Божьему. 모든 만물을 다스리고 정복하고 세육하고 번성하도록 하나님은 인간에게 최고의 축복을 주셨어요. Бог дал ему высшее благословение, чтобы он плодился, размножался, наполнял землю и владычествовал всем, что на этой земле. 근데 인간이요 사단에게 속아서 하나님 떠났습니다. Но человек, обманувшись сатаною, ушел от Бога. 죄 가운데 빠졌어요. Впал в грех, 사단에게 잡혔습니다. попал под власть сатаны. 이게 바로 인간의 실존입니다. Вот это реальное состояние человека. 이게 바로 인간이 하나님을 떠남으로 인해서 이제 오게 된 이제 저주입니다. Это проклятие, которые пришли из-за того, что человек ушел от Бога. 하나님은요 창세기 3장 15절을 통해서 회복하는 길을 주셨습니다. Бог дал путь через Бытие 3:15, путь восстановления. 여인의 후손이 뱀의 머리를 깰 것이다. Придет семя жены и поразит в голову змея. 메시아가 오실 것이다. Придет Мессия, 그분이 그리스도다. Он Христос. 가나안 땅에 오실 것이다. Он придет в хананскую землю. 처녀의 몸으로 올 것이다. Он придет через Деву Марию. 동정녀 마리아의 몸으로 올 것이다. Он придет через тело Девы Марии. 이 땅에 와서 십자가에서 우리의 모든 죄를 대속할 것이다. Он придет на эту землю и возьмет на себя грехи всех людей. 그리스도라는 증거로 부활할 것이다. Возвестит, что Он Христос, Он воскреснет из мертвых. 부활하신 주님은 승천하시고 승천하신 주님이 성령으로 오실 것이다. И вот воскресший Иисус, Он вознесется на небеса и потом придет Духом Святым. 이 예수를 믿고 영접하는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 신분과 권세를 주시겠다고 약속하셨습니다. Он дал обещание тому, кто поверит в этого Иисуса и примет свое сердце, Он дает ему власть и статус и власть быть чадами Божьими. 그러면 오늘 첫 번째로 말씀드릴 제목은 하나님이 아브라함에게 주신 축복입니다. Тогда вот первое слово, которое Бог желает, это дать нам сегодня, это благословение, которое Бог дал Аврааму. 아브라함에게 주신 축복이 뭔지를 우리가 다시 한번 확인하셔야 됩니다. Мы еще раз давайте выявим, какие благословения Бог дал Аврааму. 하나님이 예비하신 완전한 축복이 뭐냐? В чем же совершенное благословение, которое Бог приготовил для Авраама? 그것은 바로 개인 구원입니다. Это личное спасение. 아브라함 개인 구원이에요. Это личное спасение самого Авраама. 하나님은요 여러분을 먼저 불러 구원하셨습니다. Бог вас сначала призвал и даровал спасение. 여러분 개인이 먼저 구원의 축복을 누리셔야 됩니다. Вы поэтому сначала сами должны пожинать благословение спасения. 우리 집안에서도 제일 먼저 제가 예수를 믿었습니다. В нашем роду я тоже первый уверовал в Иисуса. 저희 집안에는 형제가 7남매입니다. Вот у нас 7 братьев и сестер. 아무도 예수를 안 믿었어요. Никто не верил в Иисуса. 근데 하나님이 이제 저를 제일 먼저 이제 불러내셨습니다. Но Бог меня самого первого призвал из моего рода. 저에게 구원의 비밀을 알게 И Он 하셨습니다. дал нам мне познать тайну спасения. 하나님이 나를 구원하신 목적은 나를 통해서 우리 가족을 구원하시려고, Цель, для чего Бог мне даровал спасение, чтобы через меня спасти мою семью. 우리의 가문을 살리려고, Чтобы оживить мой род. 지역과 민족과 세계를 살리려고. Чтобы оживить район, народ и весь мир. 그래서 제가 예수 믿고 또 저희 부모님도 예수 믿고 저희 형제들도 예수를 믿습니다. И вот я уверовал в Иисуса, потом мои родители уверовали в Иисуса, потом мои братья тоже уверовали в Иисуса. 저희 집안에는 예수를 안 믿음으로 인해서 계속 제사 지내는 그런 가문이었습니다. У нас был такой род, мы не верили в Иисуса, и поэтому постоянно справляли поминки.
제가 예수 믿고 이제 제사를 다 끊었습니다. И я уверовал в Иисуса, и вот эти поминки прекратились. 우리 부모님도 예수 믿고 교회 열심히 다니시다가 천국 가셨습니다. Мои родители тоже уверовали в Иисуса, все находили в церкви, и теперь они пребывают в Царстве Небесном. 저희 형님도 아주 열심히 교회 출석을 잘했습니다. У меня брат тоже очень усердно ходит в церковь. 교회 안수 집사입니다. Он является рукоположенным диаконом в церкви. 새벽기도 한 번도 안 빠집니다. Он ни разу не пропустил утренней молитвы. 그저 학교에 가서 아이들에게 막 전도도 합니다. Он идет в школу и проповедует детям. 지금 나이가 거의 70이 됐어요. Ему около 70 лет. 70이 됐는데도 늘 그 주일날 그 차량 안내하는 봉사를 한 번도 안 빠집니다. И вот, хотя ему 70 лет, он ни разу не пропустил того, чтобы он служил вот, хору. 그러면서 늘 저희 형님이 저에게 그런 얘기를 해요. И мой брат всегда говорит мне: 동생 때문에 우리 가정이 복받았네 그래요. вот из-за тебя, братишка, весь наш род, наша семья получил благословение. 너무너무 고맙다 그래요. Я очень благодарен тебе. 자녀들도 다 복받았어요. И дети тоже получили благословение. 참 믿음 있는 며느리도 막 들어왔어요. Просто вот женились на невестка пришла, которая тоже имела веру. 왜 하나님이 나를 구원하셨어요? Для чего Бог мне даровал спасение? 하나님이 나와 함께 하시려고. Чтобы быть вместе со мною, 하나님이 나에게 복 주시려고. чтобы благословить меня, 나를 통해서 우리 가문을 살리려고. чтобы через меня оживить наш род. 그러면 왜 우리 개인이 구원을 받아야 돼요? Тогда для чего мы лично должны получить 왜 спасение? 아브라함이 구원을 받아야 돼요? Для чего Аврааму нужно получить спасение? 여러분 아브라함 가문이 어떤 가문입니까? Какой род был род Авраама? 여러분 가문이 어떤 가문입니까? А какой род ваш род? 여러분 아브라함 가문이요 조상 대대로 우상 숭배하는 가문입니다. Род Авраама был такой, который из поколения в поколение они занимались 여러분 идолопоклонством. 갈대아 우르에서 우상 숭배하는 가문이라니까. Они жили в Уре Халдейском, и это был род, который занимался идолопоклонством. 우상 숭배하면 어떻게 됩니까? Что происходит, когда занимаются идолопоклонством? 여러분 출애굽기 20장 4절 5절에 보면 우상 숭배하는 제 죄를 갚는다 그랬잖아요. Исход 20 глава 4-5 стих, там говорится о том, что если человек займется идолопоклонством, то обязательно будет отвечать за свои грехи. 분명 하나님은요 우상 숭배하는 죄를 갚는다 그랬습니다. То есть сказано, что там Бог обязательно накажет за идолопоклонство. 3, 4대까지. До 3-4 поколения. 여러분 3, 4대까지 저주가 임합니다. Вот до 3-4 поколения исходит проклятие. 여러분 전 세계를 보세요. Посмотрите на весь мир. 우상 숭배하는 나라를 보세요. Посмотрите на себя, который занимался идолопоклонством. 여러분이 영의 눈을 뜨시고 여러분 세계를 보세요. Посмотрите просто вот теперь на весь мир уже. 하나님 믿는 나라하고 우상 숭배하는 나라하고 한번 보세요. Посмотрите, сравните страны, которые верят в Бога и которые занимаются идолопоклонством. 여러분 하나님 안 믿고 우상 숭배하는 나라 치고요. 재앙당하지 않은 나라가 하나도 없습니다. Нет ни одной страны, которая занималась идолопоклонством, не веря в Бога и не испытывала бедствий в своей жизни. 저는 세계를 다니면서 분명히 확인했습니다. Я по всему миру ездил, и поэтому я точно удостоверился в этом. 저는 인도를 가봤습니다. Я был в Индии. 인도가 얼마만큼 우상 숭배하는 나라인가를 저는 확인했습니다. Я выявил, насколько это идолопоклонническая страна. 저는 인도 가면서 느낀 게 지옥 자체입니다. Я, когда был в Индии, я почувствовал, что это и есть ад. 여러분 지상의 지옥이 인도입니다. Вот ад на этой земле, это есть Индия. 저는 필리핀을 가봤습니다. Я был на Филиппинах. 여러분 필리핀이요 완전 천주교 우상입니다. И Филиппины это совершенно католическая вера, и поэтому они полностью идолопоклонники. 여러분 러시아 대단한 на라 아닙니까? Вот Россия, она великая страна ведь. 여러분의 조국 러시아 대단하잖아요. Ведь ваша вот Россия, она же великая страна. 우리 한국은요 이제 집시기 신고 다니던 그 시절에 여러분 나라는요 조상들은요 지하철을 만들었어요. Ведь ваши предки, они, значит, уже метро построили тогда, когда мы еще ходили в соломенной обуви. 여러분 나라의 기초화학은요 세계 최고입니다. И ваша вот, значит, как фундаментальная наука в мире самая лучшая. 여러분 나라는 대단한 나라예요. Ваша страна непростая страна. 근데 여러분 나라가 왜 70년 동안 공산주의 마수에 의해서 막 어려움을 당했습니까? Но почему же ваша страна в течение 70 лет, она испытала трудности из-за коммунистического режима? 여러분 이 나라의 종교가 종교회 아닙니까? Потому что вот религия этой страны это православие. 말로는 기독교 아닙니까? Ну, словами можно сказать, что это христианство. 근데 종교회가 복음이 없었잖아요. Но на самом деле благая весть исчезла. 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답 그리스도를 몰랐잖아요. Ведь не знают там, что проблем человеческой жизни и ответом является, что Христос. 오늘 제가 오후 2시에 이제 말씀드리겠습니다만은 여러분
이 교회가요 종교가 되면요 무섭습니다. Сегодня я после обеда буду говорить об этом в 3 часа. Но если эта церковь станет религиозной, то это страшные последствия придут. 여러분 교회가요 복음 놓치면요 다른 종교하고 똑같습니다. Если вы, ваша церковь, упустите благую весть, то вы станете одинаковы с другими религиями. 그래, 불교나 복음 없는 천주교나 정교회나 똑같습니다. Тогда вы будете одинаковы, что с буддистами, что с не имеющими благой вести католиками или православными. 결국에는 우상 숭배하잖아요. В итоге будете заниматься идолопоклонством. 우상 만들어 놓고 거기에 숭배하잖아요. То есть люди сделали идолов и поклоняются им. 거기 누가 역사해요? А кто тогда действует там? 거기 사단이 역사하잖아요. Там сатана действует. 사단의 역사니까 망하는 거예요. И так как сатана действует, поэтому приходит крах. 마귀가 역사하니까 망하는 거예요. Дьявол действует, поэтому приходит крах. 여러분 마귀는 도적놈입니다. Дьявол это вор. 요한복음 10장 10절에 도적이 온 것은 도적질하고 죽이고 멸망시키는 거예요. От Иоанна 10:10 сказано, что вор приходит для того, чтобы украсть, убить и погубить. 여러분 마귀가 한 번 침투하면요 막 도적질하고 죽이고 막 파괴시키고 다 망하게 합니다. Если только один раз сатана пристанет, он будет воровать, красть и убивать, и все придет к краху. 하나님이 아브라함을 갈대아 우르에서 불러내신 것은 우상 숭배는 거기에서 불러내신 거예요. Бог призвал Авраама из Ура Халдейского, из идолопоклонства призвал его. 하나님이 여러분 가문이 어떤 가문인지는 모르겠습니다만은 뭐 종교든 우상이든 그 가문에서 여러분을 불러내신 거예요. Вот Бог, я не знаю, конечно, какой у вас род, но Бог вас призвал из вашего рода, там, религиозное, там, был ваш род религиозный или там идолопоклоннический. 왜 멸망받지 말도록. Чтобы вы не пришли к краху. 여러분 멸망받지 않도록 여러분을 불러내셨다니까. Чтобы вы не пришли к погибели, Бог призвал вас. 여러분 불러내신 이유는요. 여러분들로 하여금 메시아 언약을 붙잡도록. Причина, для чего Он вас призвал, для того, чтобы вы ухватились за завет Мессии. 가나안의 언약을 붙잡도록. Для того, чтобы вы ухватились за завет Ханаан. 그래서 여러분은요 본토 친자 아비 집에서 빨리 빠져나와야 됩니다. И поэтому вы побыстрее должны выйти из земли, из родства, из дома отца. 가출하라는 얘기 아닙니다. Это не значит, что вы должны убежать из дома. 집 나오라는 얘기가 Это не 아니고 значит, что вы должны выйти из дома. 가문의 그 우상 숭배에서 완전히 빠져나와야 돼요. Это означает, что чтобы вы вышли из вашего родового идолопоклонства. 그걸 끊어버려야 돼요. Вы должны закончить с этим. 여러분 Покончить. 예수가 그리스도이심을 똑바로 알고 생명 되시고 빛 되시는 예수 그리스도를 여러분 구주로 영접하셔야 Вы 됩니다. должны точно познать, что Иисус есть Христос, и принять Его Господом Спасителем, Иисуса, который является путем истины и жизни. 그러면 임마누엘 하나님이 여러분과 함께 하십니다. Тогда Бог, являющийся Иммануилом, будет пребывать вместе с вами. 하나님이 여러분에게 축복을 주십니다. Тогда Бог даст вам благословение. 하나님이 여러분에게 어마어마한 성령 충만을 주십니다. Тогда Бог даст такое огромное благословение при исполнении Святого Духа. 여러분 개인이 구원받으면 결국에는 가족이 구원을 받습니다. Если вы лично получите спасение, в конце концов, и семья ваша получит 이 спасение. 가족이 다 산다니까. Ваша вся семья будет жить. 여러분 가족을 통해서 결국에는 민족이 사는 거예요. А через вашу семью, в конце концов, нация будет жить. 여러분 앞으로 두고 보세요. 여러분 때문에 사할인이 복을 받습니다. Посмотрите впредь. Через вас, из-за вас получит благословение Сахалин. Аминь. Аминь. 여러분 반석교회 성도들 때문에 사할인의 흑암이 꺾인다니까. Из-за верующих в церковь сказала, сокрушится власть тьмы на Сахалине. Аминь. 여러분이 저게 무슨 얘기인가 할 수도 Вы 있습니다. можете подумать, о чем это он говорит? 여러분 저는요 아프리카 탄자니아를 지금 한 10대 번 갔습니다. Я вот был в Африке, в Танзании уже больше 15 раз. 제가 참 탄자니아 갈 때는요 얼마나 그 땅이 못 사는 땅인지 모릅니다. Когда я впервые туда ступил, настолько это была земля, в которой было очень трудно жить. 거기에는 우리 다락방 선교사 이광윤 선교사님이 가 И 있습니다. там есть миссионер с горницы Игванью. 거의 이제 17년 됐어요. Уже 17 лет он там почти. 여러분 이광윤 선교사님은 17년 동안 계속 학교에 들어갔어요. И он постоянно, в течение 17 лет, постоянно входил в школы. 학교에 들어가가지고요 그 렘넌트들에게 복음을 증거한 거예요. И ходил в школы и проповедовал ремнантам благое свидетельство. 여러분 렘넌트들이 막 자라잖아요. И ремнанты же ведь растут. 얘들이 막 자라가지고 이제는 막 일꾼이 된 거예요. И эти дети выросли и теперь стали уже работниками. 제가 이제 탄자니아 가서 그런 얘기를 했습니다. Я вот поехал в Танзанию и сказал, 이 땅은 당신 때문에 복 받을 것이다. вот эта земля получит благословение из-за вас. 당신 때문에 이 땅의 저주는 떠나갈 것이다. Из-за вас уйдут проклятия с этой земли. Аминь. 그런데 이광윤 선교사님이 그냥 멍하게 그냥 안 믿더라고. Но миссионер сам, Игванью, он сам не верит в это. 근데 이제는 믿습니다. Но теперь он верит. 사실입니다. Это реальность. 그 우리가 대단하다는 게 아니에요. Это не означает, что мы такие значительные. 여러분이 훌륭하다는 얘기가 Это не значит, что вы такие хорошие.
그게 뭐 복음의 능력이요. Это сила благой вести. 그 예수 그리스도의 능력이라니까. Это сила Иисуса Христа. 절대로 여러분이 어렵다고 낙심하지 마세요. Вы из-за того, что вам трудно, ни в коем случае не приходите к отчаянию. 여러분 예수 그리스도는 생명입니다. Иисус Христос это жизнь. 그리스도는 빛입니다. Христос это свет. 예수 그리스도는 말씀이요. Иисус Христос это слово. 그래서 여러분 개인이 응답받으면요, 여러분 가정도 삽니다. Если вы лично получите ответ, то ваша семья будет жить. 여러분 가정이 살면서 민족이 사는 거예요. А если ваша семья живет, то нация будет жить. 여러분이 이 민족 러시아가 살아야 이 수많은 이 중앙아시아에 있는 사람들이 살 거 Ведь 아닙니까? Россия должна жить, тогда живут люди, которые живут в Средней Азии. 그건 우리의 소원이 아니고 하나님의 소원이에요. Но это не наше желание, это Божье желание. 그게 하나님의 뜻입니다. Это Божья воля. 그러면 하나님이 어떤 상황 속에서 아브라함을 부르셨는가? Тогда Бог из каких обстоятельств призвал Авраама? 아브라함이 처했던 그 상황이 어떤 상황인가? Какие были обстоятельства, в которых пребывал Авраам? 아까 말씀드린 대로 우상 숭배하는 그런 가문이었습니다. Как я перед этим говорил, это был род, который занимался 여러분 идолопоклонством. 갈대아우로 우상에서 이제 살고 있었을 때입니다. Вот это было время, когда они жили в Уре Халдейском и занимались идолопоклонством. 하나님은요, 우상 숭배하고 있던 여기에서 아브라함을 불러내셨습니다. Бог призвал Авраама из идолопоклонства. 하나님이 여러분을 이제 우상 가문에서 불러내셨습니다. Бог вас призвал из рода идолопоклоннического. 하나님이 여러분을 불러내신 이유는 이제는 이 사명을 감당하도록. Причина, для чего Бог вас призвал, чтобы вы исполнили призвание. 그러므로 여러분이 이 사명을 다시 한번 확인하셔야 됩니다. Тогда вы должны выявить вот это свое призвание. Еще 나는 раз. 사명이 있다. Я имею призвание. 나는 사명을 가지고 부름을 받았다. Я призван, имея призвание. 나는 우리 가정을 살려야 된다. И мне нужно оживить свою семью. 여러분 눈으로 보지 마시고 믿음의 눈으로 보시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы не смотрели плотскими глазами, смотрели 반드시 глазами. 여러분을 통해서 여러분 자녀에게 정확한 언약이 전달돼야 됩니다. Обязательно через вас должно передаться вашим детям, должен передаться четкий ясный завет. 그래야 가문을 따라 내려오는 모든 대문이 끊깁니다. И тогда все родовые проклятия, которые идут по роду, они закончатся. 나를 통해서 우리 가문을 살리겠다. Через меня мой род должен жить. 내가 살고 있는 이 지역을 다 살리겠다고 하는 그런 사명을 가지시기 Вот 바랍니다. нужно иметь такое призвание, чтобы оживить тот район, в котором я живу. 그러면 아브라함의 신앙입니다. Вера Авраама. 이제 아브라함의 신앙이 어떤 신앙이었는가? Какая же вера у Авраама? 이제 오늘 본문 말씀에 보면 하나님의 언약을 붙잡고 단을 쌓았다 그랬습니다. В ключевом слове говорится о том, что он взялся за Божий завет и стал строить жертвенник. 이제 단을 쌓았다고 하는 것은 예배 중심이었습니다. Что означает строить жертвенник? Это означает, что он основывался на богослужении. 여러분의 삶은 예배 중심의 삶이 돼야 됩니다. Ваша жизнь должна быть основана на богослужении. 여러분 삶은 교회 중심으로 살아야 돼요. Ваша жизнь должна основана быть на церкви. 어떤 일이 있어도 여러분이 교회를 떠나면 안 됩니다. Какие бы условия ни были, вы не должны покидать церковь. 어떤 일이 있어도 여러분이 이제 교회에서 시험 들면 안 됩니다. Что бы ни происходило, вы не должны впадать в искушение в церкви. 사단은요 어떻든지 여러분들로 하여금 이 교회에서 은혜 받지 못하도록 해요. Сатана будет всячески стремиться, чтобы вы в церкви не получили благодати. 예배 실패하게 합니다. Он так делает, чтобы человек терпел поражение на богослужении. 아브라함은요 예배 중심의 삶을 살았어요. Авраам жил жизнью, основанной на богослужении. 근데 문제는 아브라함이 그만 불신앙에 빠졌습니다. Но проблема то, что Авраам впал в неверие. 왜 아브라함이 불신앙에 빠졌습니까? Почему Авраам впал в неверие? 여러분 가나안 땅에 오니까 흉년이 들었어요. Пришел в хананскую землю, а там началась засуха. 무슨 문제가 왔어요? Что за проблема пришла? 의식주의 문제가 온 겁니다. Проблема пришла такая, что есть, что пить, во что одеть. 우리가요 예수 믿고 이제 당장에 의식주의 문제가 올 수도 있습니다. Вот мы поверили в Иисуса, у нас тоже может такая проблема, что есть, что пить, во что одеться. 여러분 그때 흔들리면 안 됩니다. И в этот момент нам не нужно колебаться. 그때 여러분이 절대로 속으면 안 В 됩니다. этот момент ни в коем случае не нужно обманываться. 분명 아브라함이 하나님의 말씀을 듣고 가나안 땅에 왔는데 이게 의식주 문제가 왔다니까. Бог действительно услышал Слово Божие, пришел в хананскую землю, но пришла такая проблема, что есть, что пить, во что одеться. 그 아브라함이 불신앙에 빠진 거예요. Авраам впал в неверие. 왜 아브라함이 불신앙에 Почему 빠졌습니까? Авраам впал в неверие? 아까 서두에 말씀드린 대로 하나님의 완벽한 계획을 모른 겁니다. Почему, как перед этим я говорил, что он не знал совершенного Божьего плана? 여러분 하나님의 계획은요 불확실한 계획이 아닙니다. Вот Божий план, он не такой, какой-то там приблизительный. 하나님이 여러분을 불러내실 때는 여러분의 미래를 완벽하게 다 준비하셨습니다. Бог, прежде чем призвать вас, Он все ваше будущее приготовил совершенным образом. 저는요 목회 한 30년 했습니다. Я где-то 30 лет пасторствую. 예, 30년 목회했는데
제가 이제 그 큰 교회 부교육자로 있었어요. Но я долгое время в большой церкви был заместителем пастора. 부교육자로 있다가 이제 개척을 나오게 되었습니다. Был заместителем, а потом, значит, открыл свою церковь. 개척교회는 좀 어려웠어요. Но было трудно вначале нашей церкви. 그래가지고 미래를 대비해가지고 신발도 몇 컬에 큰 거 막 샀습니다. И я, значит, готовясь к будущему, я купил, значит, обувь тоже, несколько таких больших. 우리 아이들도 신발을 살 때 이제 오래 신으라고 신발 크게 샀습니다. То есть детям, когда покупал, да, чтобы на вырост покупал большие размеры детям. 어려워가지고 이제 신발도 못 신을 줄 알고. Почему? Потому что я думал, что будет трудно, и поэтому и обувь не на что будет покупать. 여러분 이게 불신앙 아닙니까? Это же разве не является неверием? 근데 저는 이제 개척교회로 가서 개척하면서 지금까지 한 번도 신발 없어가지고 맨발로 다닌 적이 없습니다. Но вот как с того момента, как я открыл свою церковь, и, значит, до сих пор вот пасторствую, ни разу не было, чтобы я босиком ходил без обуви. 계속 차 타고 다녔어요. Постоянно на машине ездил. 밥 굶어본 적도 없습니다. Ни разу еще не голодал. 옷이 없어가지고 벗고 다닌 적도 없습니다. Не было еще ни разу такого случая, чтобы я без одежды вот, мерз. 하나님은요 나의 미래를 완벽하게 준비하시고 세밀하게 인도하셨습니다. Бог совершенным образом приготовил мое будущее и тщательно вел меня. 우리 교회가요 원래는 이런 집이었습니다. Наша церковь вообще была вот таким зданием. 조립식이었어요. Но мы расширили ее. 한 60평 정도 됐습니다. Где-то 180 квадратов стало. 꽤 오래됐어요. Уже долгое время, это прошло, давно уже. 예배당을 지키는 제야 되는데 교인들이 잘 이게 움직이질 않아요. И вот нужно строить, значит, здание церкви, но как-то не видно движения среди верующих. 지금부터 한 3년 전입니다. Это где-то 3 года назад. 신학원 개강하는 날이에요. Это было то время, когда, значит, начали там проводить колледж по проповеданию. 우리 교회에서 이제 신학원을 하는데 그날은 눈이 무지개 많이 왔습니다. В нашей церкви начали колледж по проповеданию, и в этот день очень много снега выпало. 3월 달인데요. 하여간 역사상 눈이요 무지개 많이 왔어요. Вот это было в марте месяц, но в истории это такой редкий случай, что очень много снега выпало. 눈이 너무너무 많이 아주 무너졌어. Настолько много было снега, что здание развалилось. 이제 강의를 다 끝나고 이게 흩어지는데 이게 무너진 И 거예요. вот, когда закончилась лекция, когда все стали расходить, в этот момент развалилось здание. 여러분 강의하고 있을 때 무너졌으면 어떡할 뻔했어요. Представьте себе, что было это во время лекции, да? 몇 명 죽었습니다. Сколько людей умерло бы. 그런데 하나님이 감쪽같이 강의 끝나고 난 다음에 무너지게 했어요. Но Бог так сделал, что после, значит, лекции, значит, развалилось. 그래 무너지는 바람에 예배당을 새로 И 짓습니다. в результате того, что это развалилось, теперь уже стало новое здание. 안 무너졌으면 안 졌습니다. Если бы не развалилось, мы бы не построили нового. 이제 반석교회도 이제 눈 많이 오면 무너집니다. И церковь сказала тоже, если много снега выпадет, тоже развалится. 무너지기 전에 빨리 지세요. Побыстрее стройте, пока не развалилось. 눈 많이 오면 이것도 내가 보니까 이게 조립식이라 무너질 것 같아요. Если много снега выпадет, мне кажется, тоже может развалиться. 그래서 무너져가지고 예배당을 졌는데 아무것도 없이 이제 졌어요. И вот развалилось, и мы построили здание церкви. Но ничего у нас не было, но мы построили. 우리 집사님 이제 우리 교회 왔다 하신 것 같더라고요. 내가 보니까. Вот диакониса одна была, значит, в нашей церкви. 저는 왔다 가는지도 몰랐어요. Я даже не знал, что она была в нашей церкви. 근데 이제 예배당을 지으려고 터를 팠어. И вот мы, значит, построили котлован для того, чтобы построить там здание. 지하를 파는데 돈이 없어. И вот построили, значит, выкопали, а денег нет. 우리나라 돈으로 2천만 원이 달라요. Ну, говорят, надо заплатить, значит, по нашим деньгам, значит, где-то 20 миллионов. 돈 달라고 전화가 왔습니다. Значит, 20 тысяч, извините. 200 тысяч, да? И, значит, позвонили, чтобы принести деньги. 그래서 이제 우리 이제 그 지금 장로님 된 김홍급 장로님한테 제가 전화를 했죠. И я позвонил своему пресвитеру, вот. 장로님 지금 터파는데 돈이 없대요. И я говорю, вот сейчас звонят, чтобы деньги заплатить. 아 그래 Денег. 장로님 내가 내겠습니다 그러더라고요. И тогда этот пресвитер сказал, хорошо, я заплачу. 근데 마침 그 장로님이요 집 파는 게 있어서 Но как раз хорошо было, что у него были деньги, он продал недавно дом. 하나님 이것 때문에 목사님 집 팔게 하신가 보라고 하면서 자기가 이제 헌금을 И вот 했어요. он говорит, наверное, из-за этого Бог заставил мне дом продать, и поэтому он сделал пожертвование. 그래가지고 아주 하나님의 은혜 가운데 예배당을 그냥 줬습니다. И вот таким образом, Божьей благодатью мы построили просто так вот здание. 제가 왜 이 말씀을 드리느냐면은 여러분 하나님의 계획 속에 있는 사람은요 다 하나님이 준비하셨습니다. Для чего я об этом говорю? Если человек находится в Божьем плане, то Бог для него все приготовил. 이걸 믿으면 어떤 상황 속에서도 불신이 안 나오는 거예요. И если мы будем верить в это, то в любых обстоятельствах мы не будем проявлять неверие. 그 모든 중직자들이 예배당 치면서 고백을 뭐라고 고백하느냐? 하나님이 하십니다. И вот многие, значит, работники свидетельства, они строили церковь, и все они исповедовали, что 하나님이 준비하셨습니다. Бог все это совершает, Бог все приготовил. 그걸 고백한 거예요. Они исповедовали это. 여러분
하나님을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в Бога. 하나님의 준비를 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в то, что Бог приготовился. 여러분 반석교회 모든 재직들이 하나님이 우리 반석교회를 위해서 모든 것을 준비하셨다. 이걸 믿으시기 바랍니다. Вот все работники церкви, значит, имеющие служение в церкви, я желаю, чтобы вы верили, что Бог ради этой церкви все приготовил. 여러분 아브라함이 이게 안 믿어지니까 가나안 땅에 와가지고 흉년이 들으니까 막 불신앙이 나와가지고 결국에는 애굽으로 피난가잖아요. Авраам вот не поверил, и поэтому, когда пришел в Хананскую землю, там началась засуха, и он спустился в Египет. 하나님의 완벽한 계획을 믿지 못하고 환경 쳐다보고 그만 불신앙에 빠지잖아요. Он впал в неверие из-за чего? Из-за того, что он не верил в Божью совершенную подготовку, и посмотрел под такими глазами и впал в неверие. 불신앙하고 애굽에 내려가서 그저 또 왕 쳐다보니까 자기 아내가 아름다우니까 자기 아내 빼앗고 죽일까봐 아내를 누이라고 또 속이잖아요. И пошел туда, в Египет, и так как у него жена была очень прекрасная, и поэтому он подумал, что фараон у нее заберет жену, и поэтому он обманул, что это сестра его. 여러분 한 번 불신앙에 빠지면요 계속 꼬입니다. Если один раз человек впал в неверие, то постоянно последствия приходят. 인생이 계속 꼬이는 거예요. То в жизни постоянно вот такое вот какие-то происходят. 그러나 하나님 믿음은요 펴집니다. Но если мы поверим в Бога, то все это выпрямится. 여러분 한 번 펴지기 시작하면 싹 펴지는 거예요. А если однажды начинает выпрямляться, то все выпрямится в жизни. 여러분 예수 믿으면 펴지는 거예요. Если мы поверим в Иисуса, все выпрямляется. 예수 믿으면 팔자가 펴지는 거예요. Если мы поверим в Иисуса, то судьба наша выпрямляется. 예수 믿으면 모든 것이 펴지는 거예요. Если мы поверим в Иисуса, то все в нашей жизни выпрямляется. 자녀도 펴지는 거예요. И дети выправляются. 사업도 펴지는 거예요. Бизнес выправляется. 건강도 펴지는 И 거예요. здоровье выправляется. 모든 질병도 떠나가는 거예요. Все болезни уходят. 모든 저주도 떠나가는 Все 겁니다. проклятия уходят. 여러분 때문에 이 사하진의 모든 저주도 떠나는 겁니다. Из-за вас на Сахалине все проклятия уйдут. 이게 바로 하나님이 여러분을 위해서 준비하신 축복입니다. Вот это благословение, которое Бог приготовил ради вас. 여러분 어떤 상황 속에서도 불신앙하지 마시기 바랍니다. Поэтому в каких бы обстоятельствах вы не были, я желаю, чтобы не проявляли неверие. 여러분 그럼에도 불구하고 하나님은 아브라함을 축복하시잖아요. Но несмотря на это, Бог благословляет Авраама. 아브라함이 실수했는데도 축복하시거든요. Авраам совершил ошибку, но он благословляет его. 여러분 하나님이 얼마나 좋으신 하나님이십니까? Насколько же Бог хороший Бог. 그럼에도 불구하고 아브라함을 축복하시잖아요. И несмотря на его неверие, Бог 그럼에도 благословляет Авраама. 불구하고 아브라함을 보호하시잖아요. И несмотря на это, Бог охраняет Авраама. 결론입니다. Заключение. 구원의 축복을 누려라. Пожинай благословение спасения. 하나님이 아브라함을 찾아가셔서 불러내셨습니다. Бог пошел к Аврааму сам и призвал его. 하나님이 여러분을 찾아오셔서 불러내셨습니다. Бог к вам каждому пришел и призвал вас, 망하지 말도록. чтобы вы не пришли к краху. 하나님이 여러분을 보내셨기 때문에 여러분 절대로 안 망합니다. Так как Бог вас призвал, вы никогда не придете к краху. 다시 말씀을 드립니다. 하나님이 여러분을 구원하셨어요. Бог даровал вам спасение. 하나님이 여러분을 자녀로 삼으셨습니다. Бог сделал вас своими чадами, 망하지 못하도록. чтобы вы не пришли к краху. 그렇기 때문에 여러분 절대로 안 망합니다. Поэтому вы никогда не придете к краху. 이게 예수 믿는 우리의 축복이라니까. Вот это благословение веры в Иисуса. 여러분 신앙생활이 뭡니까? Что такое верующая жизнь? 여러분 신앙생활은 가나안을 향하여 가는 겁니다. Верующая жизнь — это когда мы идем, глядя на Ханаан. 여러분 가나안을 향하여 가시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы шли, глядя на Ханаан. 여러분 갈대아 우르를 떠나서 가나안을 향해서 가는 거예요. Вот мы вышли из Дура-Халдейского и идем в направлении Ханаана. 여러분 본토 친정 아비집을 떠나는 겁니다. Вот нужно выйти из земли, из родства, из дома отца. 가문의 모든 저주에서 떠나는 거예요. Нужно выйти из всех проклятий родовых. 가나안 땅을 향하여 가는 겁니다. И идем в направлении Хананской земли. 메시아를 바라보는 겁니다. Мы идем, глядя на 이 Мессию. 언약을 붙잡는 거예요. Мы держимся за этот завет. 여러분 세계 복음화 이것을 여러분 언약으로 붙잡아야 돼요. Я желаю, чтобы вы взяли за завет всемирной евангелизации. 여러분 세계 복음화 하셔야 되잖아요. Ведь вам нужно совершать всемирную евангелизацию. 여러분 우리가요 우리 교회가 처음 시작할 때 세계 복음화 하니까요 사람들이 다 비웃었어요. Вот когда в начале нашей церкви мы говорили о всемирной евангелизации, все люди просто насмехались над нами. 아니 무슨 이 변두리에서 세계 복음하냐? Да какой там вы тут находитесь? Какая там всемирная евангелизация? 이 지역도 못하면서 Да вы даже этот район не можете евангелизировать. 니나 살아라. Да ты хоть сам хорошо живи. 네 지역이나 살려라. Да ты хоть свой район оживи. 다 믿었어요. Никто не верил. 그런데 우리는 그 언약을 딱 붙잡았어요. Но мы ухватились крепко за этот завет. 그 언약을 계속 붙잡고 기도했어요. Постоянно держась, мы молились. 하나님은 우리로 하여금
세계 복음화의 이 대열에 서게 하셨어요. И Бог так сделал, что мы вот стали в этом течении всемирной 여러분 евангелизации. 세계 복음화의 이 중요한 중심에 있게 하셨어요. И вот Он так сделал, что мы находимся вот в центре этой всемирной евангелизации. 여러분이 응답과 축복을 주셨다니까. Вот Бог вам дал такой ответ и такое благословение. 여러분 신앙생활은요 갈대아 우르를 떠나는 겁니다. Верующие, когда мы входим из Ура Халдейского, 가나안의 언약을 붙잡는 겁니다. когда мы беремся за завет, 여러분 세계 복음화에 딱 언약 붙잡는 것입니다. когда мы беремся крепко за завет всемирной евангелизации, 성령의 인도를 잘 받으셔야 됩니다. нужно хорошо получать водительство Духа Святого. 여러분 성령의 사람이기 때문에 반드시 성령의 인도를 받아야 돼요. Так как вы люди Святого Духа, вам нужно обязательно получать водительство Духа Святого. 여러분 성령의 인도를 받으시려면 교회 중심의 삶을 사셔야 됩니다. Для того, чтобы получать водительство Духа Святого, нужно основываться на церкви. 메시지의 흐름을 잘 타셔야 돼요. Нужно хорошо, значит, течение послания всех это принимать. держаться за течение послания. 하여간 이 사진에서 여러분이 최고로 복받은 사람들입니다. Вы на Сахалине самые благословенные люди. Аминь. 여러분이 잘 못 깨달아져도 여기 계속 붙어 있어 보세요. Вот хорошо, пусть хорошо вам сейчас не понимать, вы попробуйте постоянно просто прилепитесь к этой церкви. 어떤 시험이 와도 그냥 붙어 있어 보라니까. Какие бы искушения не были, просто прилепитесь. 여러분 줄 자서야 된다는 얘기 아시죠? Ну, вы же знаете такие слова, что надо в хорошую очередь стать, правильно? 여러분 줄만 제대로 서도요 수지 맞습니다. И если даже вы в правильную очередь станете, уже вы получите благословение. 여러분 축복의 대열에 이미 서 있는 거예요. Вы уже находитесь в течение благословения. 그래서 여러분이 이 교회 중심으로 강단 중심으로 메시지 흐름을 잘 타셔야 됩니다. И поэтому вы должны основываться на церкви, на кафедре, и вы должны хорошо уметь держаться за течение посланий. 왜 구원받은 사람들 실패합니까? Почему спасенные приходят к поражению? 여러분 왜 예수 믿으면서 실패합니까? Почему люди верят в Иисуса и приходят к поражению? 하나님의 계획을 못 믿은 거예요. Потому что они не могли поверить в Божий план. 하나님의 계획은 완벽하십니다. Божий план, он совершенный. 여러분 아브라함을 향한 하나님의 계획은 완벽하잖아요. Божий план относительно Авраама был совершенный. 몰라가지고 환경에 빠져가지고 약간 불신앙했거든요. Но он, не зная об этом, впал вот из-за обстоятельств, впал в неверие. 이스라엘 민족이 출애굽해가지고 가나안 땅에 들어간 것은 정해졌거든요. Ведь Бог вывел израильский народ из египетского рабства, и уже определено было, что он ведет его в хананскую землю. 가게 돼 있는 겁니다. То есть обязательно они придут туда. 근데 이 과정 속에서 오는 그런 문제 속에서 뭐 빠지잖아요. Но ведь многие в процессе, вот пока шли в хананскую землю, 상황에 빠지잖아요. проблемы. Они в пустыне там, 환경 쳐다보잖아요. они смотрели на обстоятельства. 거기에 빠지면 안 됩니다. Мы не должны в это впадать. 불신앙에 빠지면 안 됩니다. Нам не нужно впадать в неверие. 여러분은 불신앙에 빠지면요 염려에 빠지는 거예요. Если мы впадем в неверие, то мы впадем в сомнение. 불신앙할 때 사단이 가차없이 공격하는 거예요. И если только мы проявим неверие, сатана будет 그래서 성경은요 постоянно нападать. 너희 염려를 맡겨라. И поэтому в Библии сказано, ваши заботы 너희 염려를 주께 맡겨버려라. отдайте Господу просто. 이는 주께서 너희를 권고하심이니라. Потому что Господь вас будет 근신하라 깨어라. 너희 대장 마귀가 우는 사자와 같이 돌아다니며 삼킬 자를 자른다. Резвитесь и бойтесь, потому что противник ваш дьявол ходит как рыкающий лев, ища кого поглотить. 여러분 불신앙하는 자를 삼킨다니까. Вот он, значит, поглощает того, кто проявляет неверие. 여러분 불신앙한 사람을 자꾸만 공격하는 것입니다. И он постоянно искушает человека, который проявляет неверие. 하나님이 우리에게 주신 축복은요 완전한 축복입니다. Благословение, которое Бог для нас приготовил, это совершенное благословение. 하나님이 우리를 구원하신 구원은요 불완전한 구원이 아닙니다. Спасение, которое Бог нам дал, это просто надежное спасение. 완전한 축복, Это совершенное благословение. 영원한 축복, Вечное благословение. 자손 만대까지 이어지는 축복. Это благословение, которое до 1000 родов потомкам передается. 우상 숭배하는 자의 죄를 갚되 아비로부터 3, 4대까지. А если человек занимается идолопоклонством, то начиная до 4-го поколения приходит проклятие. 여러분 하나님 말씀대로 살아갈 때 하나님은 수천 대까지. Когда мы живем по Слову Божьему, Бог до 1000 родов благословляет наших потомков. 이게 하나님이 여러분에게 주신 축복입니다. Вот это благословение, которое Бог вам дал. 여러분은 복의 근원입니다. Вы источники благословения. 여러분을 통해서 하나님은 가정을 살리겠다는 거예요. Бог желает, хочет, чтобы через вас ожила семья ваша. 여러분을 통해서 사진을 살리겠다는 Бог 겁니다. хочет, что через вас Он оживит Сахалин. 아무리 여러분이 연약해도 여러분은 복의 근원입니다. Как бы вы слабы не были, но вы являетесь источниками благословения. 하나님은 여러분으로 복의 근원이 되게 하겠다고 하셨습니다. Бог сказал, что вы будете источниками благословения. 이미 여러분은 복의 근원이 됐습니다. Вы уже стали источниками благословения. 따라하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы повторили. 나는 Я 복의 근원이다. источник благословения. 나는 복의 근원이다. Я источник благословения. 승리하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы победили. 기도하겠습니다. Будем молиться.
하나님의 은혜를 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за благодать. 우리를 갈대아 우르에서 불러내신 것을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Господь Ты призвал нас из Ура Халдейского. 우리에게 가나안의 언약, 미시의 언약을 주신 것을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам, Господь, завет Ханаан Мессия. 예, 우리를 복의 근원으로 이제 불러주신 것을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты нас призвал быть источниками благословения. 우리를 축복하는 자는 축복을 받고 우리를 저주하는 자는 저주를 받을 만큼 하나님 함께 하시는 임마누엘의 축복을 누리게 하여 주옵소서. Господь, благослови, чтобы мы действительно пожинали благословение Эммануила, Господь, чтобы благословляешь, Ты мог благословить и злословить, Ты мог проклясть. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа мы молимся. 아멘.